अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सूरह फातिहा एक ऐसी सूरत है Бисмилляхир-рахманир-рахим. Хазур говорит, что сура Аль-Фатиха является такой сурой, которую мы читаем в каждой молитве. В хадисах говорится о многих достоинствах этой суры, и она называется многими именами, и одним из них является сура молитвы. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал слова святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Аллах сказал: «Я разделил суру Аль-Фатиха на две половины, одну половину для себя и вторую для своего слуги». То есть в первой половине этой суры рассказывается об атрибутах Аллаха, а вторая половина является мольбой, с которой человек обращается к Аллаху. Это является особенностью этой суры, которую должен иметь в виду каждый молящийся. Размышляя о качествах Всевышнего Аллаха, он должен стараться извлечь из них максимальную для себя пользу. И размышляя над этой сурой, которую он читает в каждом ракате молитвы, он должен извлечь изобильную милость, содержащуюся в этой мольбе. Также надо всегда помнить о том, что эта сура тесно связана с эпохой обетованного Мессии, мир ему, о приходе которого говорится в первых святых книгах. В суре Аль-Фатиха указывается также на его обетованного Мессии, мир ему, благо. И говорится о том, как обрести эти блага и как защитить себя от зла и заблуждения этого времени. В этой связи это очень важно для мусульман нашего времени. Но, к сожалению, так называемые богословы настолько завладели разумом простых мусульман, что они лишились способности размышлять, и они даже не готовы к размышлению. По этой причине большинство простых мусульман не хотят размышлять, но по милости Всевышнего Аллаха есть достаточно большое количество, которое способно к размышлению, и они понимают значение и важность
прихода обетованного Мессии. Мир ему. और ज़रूरत को समझती है उसी उम्मीद की। А что касается людей, которые находятся в полной власти мул, ये लोग так называемых богословов, то они ведут их ко злу и заблуждению. नाम निहाद उलमा Каждый мусульманин, обладающий сердцем и испытывающим боль, говорит, что это то самое время, когда повсюду распространилось зло, многобожие и заблуждение. И для того, чтобы удалить их, требуется прихода какого-то человека от Бога. И если это так, то они должны искать его и выяснить, не пришел ли он. Да, этот Божий человек уже пришел. Но большинство людей, следуя за этими так называемыми богословами, не готовы уверовать в него, или они не делают этого из-за страха перед ними. Так что эти богословы и простые мусульмане должны оставить свое упрямство и, обратившись к Аллаху, попросить у Него наставления. Как бы то ни было, наша обязанность заключается в том, чтобы донести до них весть Аллаха, и если Аллаху будет угодно, мы будем делать это. Но вместе с этим мы, мусульмане Ахмади, тесно связанные с этим человеком, который искренне и самозабвенно любит святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, мы должны прилагать усилия для обретения знаний и глубокого понимания сути вещей. И мы должны стараться извлекать максимальную пользу из суры Аль-Фатиха. Обетованный Мессия, мир ему, по-разному разъяснил эту суру в нескольких своих писаниях. И он раскрыл несколько тем, содержащихся в этой суре. Это обязывает нас прилагать усилия, чтобы понять их и проникнуть в их глубину для того, чтобы извлечь из этого большую пользу. Сейчас, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я приведу некоторые избранные цитаты из писаний обетованного Мессии, мир ему, о втором аяте суры Аль-Фатиха. После аята «Бисмилляхи рахмани рахим» во имя Аллаха Всемилостивого Милосердного, то есть об аяте «Альхамду лиллахи роббил аламин». Вся хвала Аллаху, владыке миров. Он по-разному разъяснил темы, содержащиеся в этом аяте, что указывает на некоторые из аспектов тех сокровищ знаний и высокой духовности, которые содержатся в его писаниях. Кроме тех цитат, которые я сейчас представлю вашему вниманию, говорит Хазур, в его писаниях об этом аяте написано еще очень много. И когда человек прочитает это, его знание и мудрость увеличивается. Но, прочитав их только один раз, человек не может проникнуть в глубину их мудрости. Это невозможно. Поэтому, чтобы понять их следует читать многократно. Только в этом случае мы можем извлечь из них пользу и достичь верного понимания духовных сокровищ имама нашего времени. В одном из своих писаний обетованный Мессия, мир ему, дает следующее краткое объяснение слов «Альхамду лиллахи роббил аламин». Слово «Альхамду лиллах», «вся хвала принадлежит Аллаху» означают, что все восхваления подтверждаются
той сущностью истинного Бога, соединившего в себя все самые совершенные качества, имя которого Всевышний Аллах, и все они имеют право на существование и оправданы. Хазур поясняет, то есть всякая хвала, которая только может быть правильно и оправдана, и только Ему принадлежат самые совершенные качества. В терминах священного Корана Аллах является тем истинным Богом, который соединил в себе все самые совершенные качества, и Он пречист от всякого недостатка. Он один и един, и нет у Него соучастника, и Он источник всех милостей, потому что Всевышний Бог в своей пречистой книге, в Священном Коране, называет свое имя Аллах, которое вобрало в себя все Его имена и качества, и никакому другому имени Он не дает такого высокого статуса, как этому имени Аллах. Он дал себе имя Аллах по причине обладания им всеми самыми совершенными качествами, поскольку Он охарактеризован всеми самыми совершенными качествами, поэтому смысл этого слова «Аллах» состоит в том, что оно вобрало в себя все самые совершенные качества. Так что суть слов «Альхамдулиллах» заключается в том, что все виды хвалы в отношении видимых и скрытых качеств Аллаха и в отношении Его совершенной сущности и уникальных природных чудес связаны только с Ним, и нет у Него в этом соучастников. И какие бы виды истинных восхвалений и самых совершенных качеств не появились в разуме разумного человека, и какими бы ни представил их ум глубоко размышляющего человека, все они воплощены во Всевышнем Аллахе. И нет ни одного хорошего качества, вероятность существования которого подтверждается разумом, которого был бы лишен Всевышний Аллах. Более того, разум ни одного разумного человека не может представить ни одного хорошего качества, которого нет в Боге. Какие бы самые совершенные качества не появились в разуме разумного человека, все они присутствуют в Аллахе, и Он обладатель совершенства в своей сущности, в своих качествах и своих восхвалениях. И Он пречист от всех недостатков. Барахин Ахмадия, том 4, страницы 364-365, примечание 11. Поэтому святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, научил нас одной молитве, с которой мы обращаемся ко Всевышнему Аллаху. «Я прошу Твоего блага, связанного со всеми теми качествами и теми именами, которых я знаю и которых не знаю». Потому что человек не в состоянии объять все имена качества Всевышнего Аллаха. Затем, после этого краткого разъяснения слов «Альхамдулиллахи Роббиль Аламин», вся хвала Аллаху, владыке миров, обетованный Мессия мир ему, разъясняет значение слова «Аль-Хамд» следующими словами. Знайте, что словом «Аль-Хамд» называет ту хвалу,
который восхваляется хороший поступок того, кто заслуживает этой хвалы. А слово «хамад» есть название хвалы, которое используется по отношению к тому, который вознаградил по своему желанию и оказал благодеяние, как было угодно ему. И истинного восхваления заслуживает только та сущность, которая является источником всех милостей и всякого света, и оказывающая благодеяние по своей воле, а не по принуждению, и с полным пониманием того, что она делает. И это значение слова «аль-хамд» содержится в сущности Бога, всеведущего, всевидящего. Воистину, Он и является истинным благодетелем, и все благодеяния от Него, с начала и до конца. И Ему же принадлежит вся хвала в этом мире и в мире ином. И всякая хвала, которой восхваляется кто-то другой, возвращается к Нему. То есть, причиной всякого восхваления кого-то иного помимо Аллаха тоже является Аллах. Потому что восхваление кого-то другого помимо Аллаха происходит по причине наделения его Аллахом хорошими качествами и способностями. Один человек восхваляется другим по причине совершения им какого-то хорошего поступка, который является проявлением качеств Всевышнего Аллаха. Этот хороший поступок он совершает по своей воле или находясь под действием качеств Всевышнего Аллаха, рахмадият, всемилостивость, или рахимият, милосердие. И они сделали его способным помочь кому-то, и затем тот, кому он оказал помощь, смог похвалить его. А значит, в основе любого хорошего дела, совершенного человеком, лежит та способность, которая дарована ему Всевышним Аллахом. Поэтому любая хвала, в конце концов, возвращается ко Всевышнему Аллаху. В этой связи обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Аль-Хамд» — это название того восхваления, которым восхваляется какое-то благое дело могущественной, благородной сущности. И самый совершенный вид этого восхваления надлежит Владыке Всеславному. И всякая хвала возвращается к нашему Владыке, наставляющего каждого заблудшего и оказывающего честь каждому униженному. И Он является восхваляемыми. Значит, все сущности, достойные восхваления, восхваляет Его, Всевышнего Аллаха. Так что, как я уже сказал, говорит Хазур, вся хвала возвращается к Нему. Результатом наставления является то, что получивший наставление начинает поклоняться Всевышнему Аллаху и восхвалять Его. И люди, презираемые миром, обретают честь у Аллаха, как это видно в жизни пророков, которым говорят: «Вы кажетесь людьми презираемыми». Но Всевышний Аллах по истечении времени меняет их положение, и могущественный фараон просит пророка оставить его в живых, а вожди Мекки просят мира для своих душ. И все это обращает внимание верующих к истинной хвале и позволяет им понять истинный ее смысл. Так происходит и в наше время. Враги Ахмадията считают мусульман Ахмади униженными и презренными, и они думают, что Ахмадият не имеет никакого значения и что они могут делать с ними, что хотят.
Но Всевышний Аллах продолжает являть свое могущество, и, иншаллах, если Аллаху будет угодно, наступит такое время, когда таких людей больше не будет. Суть вышесказанного заключается в том, что слова «Альхамдулиллах», «Вся хвала принадлежит Аллаху», указывают на то, что сущность Всевышнего Аллаха восхваляется совершенным восхвалением, и хвала Аллаха и является источником всех видов чести. Обязанностью истинно верующего заключается в том, чтобы, получив глубокое понимание слова «Аль-Хамд», он попал под защиту Всевышнего Аллаха. Какая мудрость заключена в том, что Всевышний Аллах начал священный Коран со слов «Аль-Хамд». Обетованный Мессия, мир ему, сказал об этом. Воистину, Всевышний Аллах начал свою книгу с восхваления Аллаха, а не со слов благодарности и слов прославления, потому что слово «Аль-Хамд» включает в себя все смыслы благодарности и прославления, и оно замещает их, улучшая, украшая и совершенствуя, и потому что неверующие несправедливо, не имея на это никакого права, восхваляли своих идолов, и для их восхваления они отдавали предпочтение слову «Аль-Хамд». Они верили, что их идолы являются щедрыми и источником всех даров и наград. И они использовали это слово для восхваления своих мертвых. Во время праздничных церемоний и приема гостей в своих домах они восхваляли друг друга хвалой, достойной только Аллаха, наделяющего, покровителя и поручителя. Это является ответом им и каждому предающему сотоварищи Аллаху, и является напоминанием для различающих. И этим Всевышний Аллах порицает поклоняющихся идолам иудеев, христиан и всех многобожников. Он как бы говорит: «О, многобожники, почему вы восхваляете измышленных вами сотоварищей Аллаха и превозносите своих великих людей? Разве они владыки ваши, владеющими вами и вашими сыновьями? Разве они те милосердные, которые оказывают вам милосердие и удаляют ваши беды и защищают вас от того, что причиняет вам зло и вредит вам, и оберегает любое благо, которое приходит к вам, и снимает с вас груз несчастий и исцеляет ваши болезни? И разве они властители судного дня? Нет. Это Аллах взращивает вас и оказывает вам свое милосердие, даруя совершенное благополучие, способы обретения наставления, принимая ваши молитвы и избавляя вас от врагов, и Он обязательно дарует награды всем праведникам, творящим добро. И затем, разъясняя, что наш Бог является совершенным Богом, и Он обладатель всех совершенных качеств, и Ему надлежит все восхваления, обетованный Мессия, мир ему, говорит: вместе с этим в них, словах «Альхамдулиллах», содержится указание на то, что погиб тот, кто по причине своего заблуждения относительно истинного знания об Аллахе или из-за того, что принял Богом кого-то другого, помимо Аллаха, и уклонился от подчинения Его совершенствам, отвратился от Его чудес и пренебрег всем тем, что достойно Его сущности, подобно говорящим ложь и несущим вздор. Хазур поясняет, значит, если человек не получил глубоких знаний о Всевышнем Аллахе, то он погибнет.
А если он начал поклоняться кому-то другому, помимо Аллаха, то он погиб. Если он считает какого-то человека, обладающим теми же самыми качествами, достоинствами и совершенствами, что и Всевышний Аллах, он погиб. Или не знал качеств Всевышнего Аллаха, и они остались скрыты от него, и вместо Аллаха он принял какого-то человека за Бога, то это приведет его к гибели. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Разве ты не видишь, что христиане были призваны к единобожию, но их погубило не что иное, как эта же самая болезнь, и приукрасила для них вводящая в заблуждение душа и страсть, заставившая их споткнуться, то, что они сделали человека Богом, и испили они вино заблуждения и невежества, и забыли совершенство Всевышнего Аллаха и то, что присуще только Его сущности. И они измыслили для Всевышнего Аллаха дочерей и сыновей. Если бы они поразмышляли над качествами Всевышнего Аллаха и над теми совершенствами, которые присущи только Ему одному, то их разум не ошибся бы, и они не стали бы из числа погибших». А здесь Всевышний Аллах указывает на то правило, которое спасает от заблуждения в отношении знания о Творце, велико имя которого. А какой это закон? Внимательно всматриваться в Его совершенство и изучать Его качества, достойные Его сущности, и часто поминать Его, самого достойного поминания и приносящего человеку наибольшую пользу, имея в виду Его силу, могущество и мощь, и всегда помня об этих качествах Аллаха и не будучи невнимательным и пренебрегающим ими. И знай, что всякое владычество, всемилостивость, милосердие и абсолютная власть в судный день всецело принадлежит Всевышнему Аллаху. Так что, о человек, к которому я обращаюсь, не отвращайся от повиновения своему владыке и будь мусульманином, то есть полностью покорным одному Аллаху, убежденно верящим в единобожие. Затем в этом аяте «Альхамдулиллахи Роббель Аламин» Всевышний Аллах указывает на то, что Он пречист от изменения положения и качеств, и Его не может коснуться пятно недостатка, и Он пречист от исправления, от какого-то недостатка. Газур поясняет, то есть Он обладает только совершенными качествами, которые не нуждаются в улучшении и исправлении. А далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: более того, уже подтверждено, что всякая хвала навсегда принадлежит только Ему, и Он первый и последний, и Он явный и скрытый. А тот, кто против этого, тот отвратился и стал одним из неверующих. Таким образом, Всевышний Аллах пречист от всех недостатков, а тот, кто не достигает правильного понимания Его качеств, тот попадает в яму погибели. Прежние народы были погублены только из-за того, что они не познали качеств Всевышнего Бога и погрузились в многобожие, а если они познали их, то потом забыли. Разъясняя затем то, что мусульманам дано учение о том, что Бог является тем, кому принадлежит вся хвала, обетованный Мессия, мир ему, говорит: в словах «Альхамдулиллах» мусульманам дается учение о том, что когда у них спрашивается, кто является их Богом,
то обязательным для каждого мусульманина является ответить, что мой Бог тот, кому принадлежит вся хвала, и нет ни одного вида совершенства и могущества, которого бы не было бы в нем. Так что не будь из забывающих. Таким образом, просто произнести «Альхамдулиллах» недостаточно. Когда мы произносим «Альхамдулиллах», все наше внимание должно быть обращено к тому Богу, которому мы должны поклоняться с мыслью, что мы поклоняемся Ему потому, что Он является моим владыкой и моим Аллахом. В этой связи в одном из своих писаний обетованный Мессия, мир ему, сказал: эта сура начинается со слов «Альхамдулиллах», который означает, что вся хвала принадлежит той сущности, которая называется Аллах. Истинный смысл того, что эта сура начинается со слов «Альхамдулиллах», состоит в том, что поклонение Всевышнему Аллаху должно совершаться с огнем в душе, и вся сущность человека должна участвовать в поклонении Ему. И это притяжение к поклонению, наполненное любовью к Аллаху, невозможно до тех пор, пока в человеке не собрались такие совершенные качества, увидев которые, сердца людей невольно начинают хвалить Его. А это естественно, что самые лучшие похвалы человек заслуживает за его красоту и благодеяние. Хазур поясняет, человек начинает хвалить кого-то, когда он видит в нем какую-то красоту, или он совершил для него какое-то благодеяние. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: а если эти оба хороших качества соединились в ком-то, то сердца людей начинают сильно любить его. Главная цель священного Корана заключается в том, чтобы он показал эти два хороших качества людям, ищущих истину, для того, чтобы люди притянулись к этой совершенной и бесподобной сущности и поклонялись ей с огнем в душе и всей своей сущностью. С самой первой сурой Он, Всевышний Аллах, пожелал дать прекрасное описание того, какими совершенными качествами обладает тот Бог, которому призывает священный Коран. С этой целью эта сура начинается со слов «Альхамдулиллах», которое означает, что всех видов хвалы заслуживает та совершенная сущность, которая называется Аллах. Значит, сущность Всевышнего Аллаха является той совершенной сущностью, в которой соединились красота и благодеяние. В одном месте обетованный Мессия, мир ему, подробно рассказал о том, что такое красота и благодеяние Всевышнего Аллаха. Это большая отдельная тема, и поскольку сейчас мало времени, говорит Хазур, поэтому я расскажу об этом коротко своими словами. Красота Всевышнего Аллаха заключается в том, что в нем соединились все самые совершенные качества. А что касается его благодеяний, то обетованный Мессия, мир ему, в толковании суры Аль-Фатиха привел 4 основные правила, позволяющие понять его благодеяние. Первое его благодеяние человеку состоит в том, что он, являющийся владыкой, создает, взращивает и доводит до совершенства. А второе его благодеяние состоит в том, что он является всемилостивым, и в соответствии с этим качеством он дарует силы и способности всему живому и предоставляет ему все необходимое для его существования в соответствии с его нуждами и потребностями. И человеку он даровал больше всех. Третье его благодеяние заключается в том, что он является милосердным, и в соответствии с этим качеством он принимает наши молитвы
и воздает нам за наши добрые дела и защищает нас от несчастий и стихийных бедствий. Четвертое Его благодеяние заключается в том, что Он является властителем судного дня, и в соответствии с этим качеством Он дарует кому и сколько угодно Ему. По Своей особой милости Он многократно воздает нам за наши добрые дела. Это те 4 благодеяния Всевышнего Аллаха, который подробно описал обетованный Мессия, мир ему, и о которых я коротко рассказал. А затем, рассказывая о том, что после периода заблуждения наступает время наставления, обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Пречистый Всевышний Аллах в своих словах, Роббуль Аламин, Владыка миров, указывает на то, что Он является Творцом всякой вещи, и все то, что есть в небесах и в землях, все от Него». И слово «алям», «миры» включает в себя как группу наставленных, так и группу заблудших людей. Безусловно, мир заблуждения, неверия, порока и неумеренности увеличился до такой степени, что земля наполнилась несправедливостью, насилием и жестокостью, и люди оставляют пути Аллаха Всеславного, и они не понимают истинной сути поклонения и не отдают должное своему истинному владыке. Мир становится подобен темной ночи, и вера становится поруганной этим бедствием. Затем Аллах принесет другой мир, и земля будет заменена другой землей. Новое решение снизойдет с неба, и людям даруются сердца, познавшие Бога, и языки, произносящие слова благодарности Ему за Его милости. И ради Всевышнего они сделают свои сердца подобными ровной гладкой дороге и придут к Нему со страхом и надеждой, со стыдливо опущенными глазами, и их головы будут направлены в сторону того, в ком они нуждаются. Хазур поясняет, обетованный Мессия, мир ему, говорит о том, что затем Аллах принесет другой мир, и земля будет заменена другой землей. Он получил об этом откровение и видел в видении, что он сказал: «Я создал новую землю и новое небо. Давайте теперь создадим нового человека». И муллы того времени подняли шум, обвиняя его в том, что он притязает на божественность. Но он ответил, что в этом нет никакого притязания на божественность. Это всего лишь означает, что Всевышний Аллах пожелал, чтобы посредством него Он произвел такое духовное преобразование мира, что небо и земля станут словно новыми небом и землей, и появятся новые люди, которые будут искренне поклоняться Всевышнему Аллаху, искренне выполняя свою обязанность перед Ним, и они признают Его владычество. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: «И они проявят большое усердие великого служения Ему. И когда заблуждение достигнет своего пика, и люди изменятся до такой степени, что станут подобными животным, тогда Божье милосердие и Его промысел потребует, чтобы на небе был создан тот, кто сможет удалить эту тьму и разрушить то, что построил Иблис, сатана, и те шатры, которые он установил. И тогда с неба от Всемилостивого снизойдет имам, который прогонит воинство сатаны. Воинство Всемилостивого и воинство сатаны будут находиться в постоянной борьбе. И они невидимы никому, кроме того, кому дарованы духовное и мирское зрение. Сражение между этими воинствами дойдет до того, что на шею лжи будут одеты оковы, и ее доводы рассеются подобно миражу.
И этот имам, пришедший от Всемилостивого, всегда будет победоносным и помощником наставленных. И он будет поднимающим много знамен праведности и оживляющим торжества богобоязненности. И наступит время, когда люди поймут, что он заковал в оковы вождей неверия и захватил зверей всех видов лжи и обмана, заковал их шеи в оковы и разрушил строения нововведений и их минареты, соединил слова веры и упорядочил их смысл, и укрепил небесную власть на земле и закрыл все ее бреши. Так что мы должны извлечь максимальную пользу из той новой земли и нового неба, которые были созданы посредством обетованного Мессии мир ему, и обратить все свое внимание к тому, чтобы спасти себя от всех видов нововведений и укрепить свою веру. Мы сможем получить пользу от этих новых земли и неба только тогда, когда мы станем выполнять все свои обязанности служения Всевышнему Аллаху и обретем истинное понимание Его владычества. А затем обетованный Мессия мир ему разъясняет то, что когда человек узнает истинного своего владыку и начинает устанавливать высочайший уровень поклонения Ему, и затем постигает истинный смысл слов Раббуль Алямин, Владыка миров, он начинает отличаться от других людей, сказал: «Пречистая сущность Всевышнего Аллаха своими словами Раббуль Алямин указывает на то, что Он является создателем каждой вещи и на небесах и на земле восхваляет только Его одного, и восхваляющий Его постоянно восхваляет Его и поминает своего Бога. Нет ни одной вещи, не прославляющей и восхваляющей Его. Когда слуга Его снимает с себя одеяние своих страстей и растворяется на пути Всевышнего Аллаха и в поклонении Ему, и узнает того своего владыку, который взрастил его, он постоянно восхваляет его, и он любит его всем своим сердцем и даже каждой частицей своей сущности. Он становится одним из миров. Одним из миров является Хазрат, печать пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А затем обетованный Мессия мир ему приводит примеры из своего времени и говорит о том, что Всевышний Аллах, будучи милосердным к ищущим Его, создал общину, которая является общиной обетованного Мессии и обещанного Махди, мир ему. Так что после того, как мы примкнули к человеку, воздвигнутому владыкой всех миров, мы должны отдавать предпочтение Всевышнему Аллаху перед всем другим, для того, чтобы мы смогли получить пользу от наград, даруемых владыкой всех миров. Затем обетованный Мессия мир ему, разъясняя значение слова «алям» — «миры», сказал: слово «алямя» — «миры» включает в себя все, кроме Творца всего сущего, и из мира душ, и из мира тел, и из земного или подобного Солнцу, Луне и другим небесным телам. Так что все миры подвластны владычеству Всевышнего Аллаха. Мы знаем, что все подвластно владычеству Всевышнего Аллаха. И Он и есть тот, кто взращивает все во всех мирах, но, тем не менее, иногда бывает так, что человек начинает считать других людей своими владыками и наделяющими его. Под влиянием общества мирское овладевает человеком, и в это время истинно верующий должен сразу проанализировать свое состояние и, совершив истихфар, покаяться и обратиться ко владыке всех миров, чтобы получить пользу от той новой земли, на которую он был поселен под покровом нового неба. А затем обетованный Мессия мир ему, разъясняя слова Раббуль Алямин, владыка всех миров, сказал, что Всевышний Аллах удовлетворяет не только наши мирские, но и духовные нужды и потребности. Бог является Богом для всего мира, и так как Он создал одинаково для всякого рода творения средства,
и способы существования, и, согласно нашему пониманию, Он является владыкой всех миров, и Он создал пищу, воздух, воду, свет и многое другое для всех своих творений. И также во все времена Он ниспосылал время от времени в каждый народ реформатора для его исправления, как Он говорит об этом в Священном Коране. И нет народа без того, чтобы не прошел в нем предостерегающий. Сура Фатир, аят 25. Так что тот, кто посылал в мир раньше предостерегающего, послал его и в наше время. Затем обетованный Мессия, мир ему, разъясняя смысл слов Раббуль Алямин, сказал, что милость Всевышнего Аллаха не связана только с каким-то одним определенным народом. Он сказал, Всевышний Аллах начал священный Коран со следующего аята сура Аль-Фатиха: «Альхамдулиллахи Раббуль Алямин». Вся хвала Аллаху, владыке миров. Что означает, что все самые совершенные и пречистые качества предназначены Всевышнему Аллаху, который является владыкой всех миров. Понятие «алям» — миры включает в себя все народы, все времена и все страны. Причиной того, что священный Коран начинается с этого аята, есть то, что это является ответом тем народам, которые ограничили всеобщее владычество и милость только своим народам, а другие народы они не считают слугами Всевышнего Бога, и Он, создав их, выбросил подобно мусору или забыл их, или, Боже упаси, они не являются Его творениями. Всевышний Аллах предоставляет человеку как материальные средства для его существования, так и духовные средства. Это является проявлением Его владычества. А тот, кто отрицает это, тот отрицает качество Всевышнего Аллаха, владыка. Так что тем людям, которые в наше время читают суру Аль-Фатиху и отрицают обетованного Мессии Махди, мир ему, следует задуматься и поразмыслить. А нам следует приложить все свои усилия для развития своей духовности и богобоязненности. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, сказал: в слове «Аль-Хамд» содержится и другое указание, которое заключается в том, что Всевышний Аллах говорит: «О люди, узнавайте обо мне посредством моих атрибутов, познавайте меня посредством моих совершенств, качеств. Воистину, я не имею недостатков. Более того, я достоин большой хвалы, чем хвала всех восхваляющих. И ты никогда не найдешь никого достойного хвалы, ни в небесах, ни на земле, кроме моей сущности. И если ты захочешь сосчитать восхваление меня, то ты никогда не сможешь сосчитать их. И ты никогда не найдешь ни одного заслуживающего восхваления достоинства ни в небесах, ни в землях, кроме достоинств моей сущности. И если ты захочешь сосчитать мои достоинства, то ты никогда не сможешь сосчитать их, сколько бы ты ни размышлял и как бы глубоко не погрузился в их понимание. Посмотри, видишь ли ты хотя бы одну хвалу, которой не восхваляется моя сущность? Видишь ли ты какое-либо совершенство, которое было бы отделено от меня? А если ты думаешь так, то ты не узнал меня, и ты из числа слепых. Более того, воистину, я узнан посредством восхваляемых достоинств и совершенных качеств. И изобильный дождь моей милости можно понять посредством облаков моих благословений. Так что, считающие меня тем, в ком соединились все совершенные качества и достоинства, и не нашедшие ни одного такого совершенства, и не видящие ни одного такого величия, которое бы не принадлежало мне, и связывающие со мной всякое величие, возникающее в их умах и их глазах, и всякое могущество, которое они видят в отражении своих мыслей, это те люди, которые следуют по пути истинного знания обо мне, и истина пребывает с ними, и они из преуспевающих. Так что восстаньте, да охранит вас Аллах,
и начните искать заслуживающие восхваления достоинства того, имя которого велико. Всмотритесь в них и размышляйте над ними размышлениями проницательных и глубоко размышляющих. Откройте свои глаза и исцеляющим взором и всеми своими способностями ищите у Него из видимого и невидимого, подобно тому, как ищет страсти жаждущий страстей. И когда вы найдете самые совершенные Его совершенства и Его благоухание, то знайте, что это и есть Он, и эта тайна не открывается никому, кроме наставленных им, и это ваш Владыка и совершенный Покровитель, соединивший в себе все совершенные атрибуты и заслуживающие восхваления достоинства. Узнать Его не дано никому, кроме того, кто глубоко размышляет над сурой Аль-Фатиха и просит у Него помощи всем своим сердцем, наполненным печалью. Воистину, те, кто, будучи искренними, заключает с Ним завет и дают Ему обет верности и очищает себя от всякой ненависти и враждебности, тем открываются двери познания ее, сура Аль-Фатихи. И они сразу входят в число тех людей, которые обладают проницательностью и глубоким пониманием сути вещей. Как я уже сказал, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Это то состояние, которое мы должны стараться искать и до которого мы должны дойти после того, как мы дали обет верности обетованному Мессии, мир ему. Мы можем найти пути полного понимания сура Аль-Фатиха и всего священного Корана, руководствуясь теми правилами, о которых нам рассказал обетованный Мессия, мир ему. Дай Аллах, чтобы, согласно желанию обетованного Мессии, мир ему, мы смогли обрести истинное понимание качеств Всевышнего Аллаха и старались прожить свою жизнь в соответствии с Его повелениями. Сегодня, после пятничного намаза, я совершу 2 заупокойные молитвы джаназа в отсутствии покойных. Первая заупокойная молитва джаназа будет совершена над уважаемой госпожой Фатах Бегам, супругой покойного Мауланы Ахмад хан Насиба, который служил на посту руководителя дополнительного отдела Ислах Иршад, находящегося в городе Рабва. Уважаемый Ахмад хан Насим умер много лет назад. Его супруга, которая умерла 4 февраля, «Инна лилляхи ва инна иляхи роджиун», воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся, была очень добродетельной, доброжелательной, соблюдающей намаз, тахаджуд, богобоязненной и верной женщиной. Она постоянно читала священный Коран. Как я уже сказал, говорит Хазур, Маулана Ахмад хан Насим служил общине в должности руководителя дополнительного отдела Ислах Иршад, под руководством которого находились поселки и районы, в которых проживало большое количество членов общины. Ввиду того, что район Джанг и Саргода находились вблизи города Рабва, многие мусульмане Ахмади приезжали в город Рабва. Все они считали дом Хазрата Маулви Ахмад хана своим домом. Его сын писал, что порой в их дом приезжало до 50 мужчин и женщин, и всех их она с радостью встречала и угощала. Они приезжали без предупреждения, вы знаете, как это делают в нашем обществе деревенские люди. Она тут же готовила для них горячую еду. Она никогда не морщила свое лицо от недовольства этими людьми. Она устанавливала с ними хорошие отношения, и после смерти господина Мауланы эти люди продолжали приезжать в его дом. Она всегда помнила о бедных. Она никогда ничего не брала от своих детей, однако учила своих детей, что необходимо помогать бедным. Если у нее были деньги, она раздавала их бедным, нищим и сиротам. Говорили, что возле ее дома нищие выстраивались в очередь. Также к ней приходили люди, попавшие в беду, чтобы поделиться с ней своим горем. Ее самым большим достоинством было то, что она была очень преданной системе халифата и всегда учила этому своих детей, стараясь зародить любовь в их сердцах. Она была Муси. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ней и возвысит степень ее достоинства. Она оставила после себя 3 дочерей и 3 сыновей.
один ее сын постоянно находился рядом с ней. Двое ее сыновей, уважаемый Насир Парвази и уважаемый Насим Махди, который служит миссионером в США, находятся за границей. По этой причине они не смогли присутствовать на ее похоронах. Пусть Всевышний Аллах дарует им терпение и мужество. Пусть ее мольбы, которые поистине помогали нашему миссионеру господину Насибу Махди, помогает ему и в будущем. Вторая заупокойная молитва будет совершена над уважаемой госпожой Хаким Биби, которая была супругой уважаемого Молви Гулама Расула, миссионера Ислах Иршад Пакистана. Она умерла 9 февраля в возрасте около 100 лет. Инна лилляхи ва инна илляхи роджиун. Воистину, Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Она тоже была очень добродетельной, доброжелательной и уповающей на Бога женщиной. Несмотря на крайний недостаток средств, она свою жизнь прожила вместе с мужем, которому она была очень предана. Она была очень выдержанной, и ни при каких обстоятельствах, какими бы тяжелыми они ни были, ни у кого ничего не просила. Она всегда была красиво одета. Она старалась хорошо жить, несмотря на то, что имела маленький доход. Она прожила 28 лет в городе Расул-Нагар, который был центром ахмадийской общины, и куда приезжали гости из Рабвы, а также и другие гости. Ее дом использовался общиной под гостиницу, и она с большой радостью встречала и угощала всех гостей. Во время беспорядков 1974 года все дети и женщины находились в ее доме. Там не было ни одного мужчины. Она все ночи напролет охраняла дом и всех, кто в нем находился. Она очень ревностно относилась к своим религиозным обязанностям. Во время беспорядков люди советовали ей снять вывеску, висевшую возле ее дома, с надписью «Ахмадийская библиотека», на которой были написаны отрывки из писаний Хазрата Обетованного Мессии, мир да пребывает с ним. Но она ответила, что вывеска останется висеть на своем месте, и что они из-за страха не снимут ее своими руками. Она служила в женской организации общины на должности председателя и секретаря с 1947 по 1975 годы. Она обучала священному Корану как ахмадийских, так и неахмадийских детей. Особенно она учила детей быть верными системе общины и ахмадийского халифата. После нее осталось 3 сына и 2 дочери. Один ее сын, господин Мубарак Ахмад Зафар, посвятил свою жизнь общине и служит в финансовом отделе общины в Лондоне. Другой ее сын, господин Мубашир Ахмад Зафар, также после выхода на пенсию посвятил свою жизнь служению общине. Пусть Всевышний Аллах дарует им терпение и мужество и возвысит степень достоинства покойной. Как я уже говорил, после окончания пятничного намаза над ними будут совершены заупокойные молитвы. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر